Здорово всем. Ну как, продолжим ночной. Это. О, привет, чудик. Да, привет. Что там предлагаешь? Кажется, будет клан. Процентов. Так. Запас указать на север. Начинаю, где можно найти интересную возможность, кстати, уже увеличенный урон. Либо вот это. Скулатный. Давай лучше вот это. Ну что ж. Да, ушел. Да, собачка. Извините, надо купаться. А я забыл. Да, еще мне... Ладно, купаюсь. Ну что ж, купался. Это хорошо. Мясо положим. Так, мне нужен сюда положить что-нибудь. Да. Так, что ж. 16. Полный 20 будет. Ну ладно, пусть 20. Ну что у тебя? Опять застрял. Ладно, беру дерево. Давай, выходи. Мне нужен гвозди. Тут это. Бункер Альфа. Тут что? Тут где мне дерево. Сложить все. Железных слитков мне хватает. Все хватает. Ух ты. Странно, а где мои стены? Ну, как-то я не понял. Где мои стены? Ладно, курицу поставлю. Нет. Да. Ну, такая. Ой, не могу. Ой. Да, спать приходится. Можешь сюда положить. Так, как это надо. Так. Отлично. Ну, не знаю. Буду копаться тут. Только дерево надо захватить и все. Так. У меня тут угли. Положу угли. Ткань не знаю, куда положить. Тут топка. Железный слиток. Так. Положим сюда, пусть горит костер. Понятно. Подожди, можно металл что-нибудь сделать.
Ага. От металла гвозди. Ладно. Потом гвозди мне надо. Очень много гвоздей надо. Интересно, где я хранил гвоздь? Тут металл хранил. Ладно, тут вот это хранил. Гвозди не могу найти. Где же гвозди? Тут металлические обломки и так далее. Топор. Тогда что? Ладно, поставлю сюда так. Так. Проволока так. Это так. Наверное, все. Для сушки. 5 железных литров, металл, дерево. Это ладно. Ладно, я так забираю. Тут камушки есть. Тут даже камушки нету. Жалко. Камушки. Где мои камушки? Неужели за камнями надо сходить? Придется за камнями сходить. Ну ладно. Схожу от тебя за камнями. Так. Только не вовремя ты хочешь пить и кушать. Ладно, металл. Тут завалялся лишний. Все. А, веревка. Все, отлично. Ладно, и это. А еще вот эту рекламу посмотрю. Давай. Да, ну давай. Вот, еда. Еда. Сейчас, едой. Еда не... Ладно, посмотрим, что дальше. Дневник выжившего. Посмотрим. Тут что там пишет. А, я могу мачете взять. Каменный пригорок. Убить любой этих. Собрать гуманитарный груз из спецсобытий.
карте. Убить обычный токсичный толстяк, обычный или токсичный толстяк в любом сосновом лесу. Угу. Каменный пригорье. Холмы. Тогда желтенький. Тогда легче. Быстро загружайся. Давай. Все, началась веселуха. Сейчас мне камни и дерево соберу, потом, еще ягодки. Требуется кирка. А я забыл кирку. Куда там бегун? О, подвал. Тогда в подвал зайдем. Веревку у меня полно. Серый песик. Зря. Тут альфа. Я не буду ходить альфа. Так. После подвала посмотрю, что там. Тут лисы. Ну, убежал так убежал. Что же поделать? Серый песик. Шкурки собираем. Так. Тут что, толстяк? Ну так прыгай. Задание выполнено. Потом посмотрю, что за задание. Лучше убить оленя, чем бегуна. Так, хорошо, он не попадается. Так, веревку мне не надо. Веревку не надо. Так, ищем. Вот он. Олень. Бьем и берем. Хватаем. А дальше подвал. Мне интересно, ну, маленький домик. Сейчас посмотрим. А где вход?
вот тут. Посмотрю, что за вход. Отлично. Ну, попозже. Ну, что ты мне хочешь? Копаемся. Отлично. Берем все. Потом выкидываем. Так что ж, соберу камень, палки, если что. Сколько я собрал? Столько я собрал. 24 на 9. Пригодится там. Может, пистолетиком. Подожди, дай-ка это монтировку сделаю. Отлично. Ёлки-моталки. Ты чё, очумел? Своих убиваешь. Так. Беру. Там длинная лестница никуда. Отрывается топор. Хорошо я взял. Камушка, деревушка. Так что. Тут без этих никак. Тут железная кирка надо. Ой, еще топор. Что же делать? Странно, тут должен воскрешать. А пистолет сломался. Обычно что тут? Ого, медная руда. И это... Ладно, штаны мне не нужен. О, дуб есть. Металл. Камушки, не знаю. Руды. Попозже я возьму. А тут что? Пружина. Так. Тут был туалет, ванной. Да что ж все сумасшедшие. С ума сходили. По очереди мочите меня.
Бензин есть. Класс. Аптечка мне надо. Классное лутание. Бензин есть. Изоленты это вкидываем. Проволока надо. Это надо. Водички надо. Камушкой что-то поделать. Я камушку взять. Ладно, лучше возьму. А тут что? Гвозди надо. Пивка надо. Аптечка надо. Сейчас посмотрим на это. Как будто муж и жена дерется. Интересно, как у лесу все добро. Пачки сигареты, воды. Да, я камнем пришел. Где мой камень? Камень, ты где? Куда я положил камень? А, камень у меня есть. Левой железной кирку взять. Или топор взять. Куда я оставил топор? Простите, я тут бегаю. Так. Ладно, заберу топор. Я за камнем и за этим все пришел, я за всеми. Бензин. Это выкидываем. Заберу вот это тоже. Один выживший. 2 выжившие. 4 где-то 5. 6 выживших. Но он не успел полутаться. Ну, что поделать. Что я собрал, то собрал. Главное, дерево успел собрать. Там громила мешает. Видно обезьяны. Ладно, пойду домой. Увидимся дома или там. Сейчас, что же там был? Почте. Монет. 25 монет. Пружины дали. Класс. Так. Убей камень пригорий. Ладно, гуманитарная помощь. 5 обычных или токсичных толстяков. Ага, ладно, сбегаю. Заворот. Ага, потом дойти, смотреть выше, создать станок. Назвать. Так, не то. Это так, старая ферма. Не то. Дойти альфа-бункера. Не то. Полицейский участок попозже. Тогда в лес идем.
Подождите, я все положу туда. Что бы это там было? А, для ботинка не хватало веревок. Много требует. Так что я буду идти на этом красный. Я так подготовился. Очень классно подготовился. Ну что ж, поехали. Тут токсикоз должен приплыть. Сейчас забираем как ягодки. И такие ягодки. Кто там? Олень. Забираем. Лиса. Вот он пришел. Ё-моё. Жестко. О, боже мой, тут еще подвал есть. Подвал есть, оказывается. А вот толстик. Это не тот толстик. Ладно, пусть сражается. Вишню портит. О, пёстик. О, только простите. А, это ты. Так. Кто там? А, вот это я ищу. Так. Тут олень. Тут индюк. Вот толстяк. Йо. Окружили меня. Эй! Ох. Тихо, тихо. Эй, тихо. Жестоко. Жестоко. Пора одеваться потеплее. А то холодно становится. Ой. Да убейся. Фу. Алло. Странно, они должен чует издалека, они что-то не чуют издалека.
А ну стой, лис. Обстрелять вас, что ли, всех? Бегаю, бегаю. Отлично, курица. Тихо. Неужели ты выжил, выживший? Ну, спасибо за ткань. Это и слушай не я. Сейчас посмотрим. Интересно, где выживший? О, вот это я искал. Да рубись. Ой, зря. Ах ты, песик, на тебе песик. Я что, с утра буду гоняться за ними? О, вот он купалый пришел. Один раз ударил и сбежал. Иди ко мне. Иди ко мне. Хотел кувалду меня бить. Ну ладно, пусть идет. Так. Я не могу гоняться за ним. Наконец-то поймал. Нет, подожди, в конце. Иди сюда. Индюк иди отсюда. Достали меня это. Пора выходить на охоту. На тебе. Не хотите по-хорошему, будет вам плохому. Я устал за вами гоняться. Я уже устал гоняться за вами. Тебе говорю, олень. Ох. Догоняет меня. Это ушел. Побил и ушел. Трус несчастный. Кто там? Бегун? Так. Ягодки соберу. А дальше не знаю, что дальше. Открою этот ящик. Вот дом. В подвал не буду заходить. Ой! Тихо. Ну ладно. Хочешь
Ох, хотя бы спасибо за это. Перезашел, называется. Посмотрим, что там. Вещички забираем. Ах, я одного забыл тут. Отлично. 8. А где вход? А тут выход. А вот две вещи. Ну, копайся. Отлично. Пора охоту. А где выход? А вот выход. Я устал за вами бегать. Тут был олень. Или где-то что-то. Ладно, поищу сам. Последний убил. А так я пойду все. Так. Срубил нормально. Охота удалось. Нормально дерево получил. Все нормально. Могу дальше рубить, но... Сейчас посмотрим. Давай дальше. Хорошо, лут. 20-40. Вот так. 20-40, 60-80, 100, 120-140. 2 бревна. Много, конечно, надо рубить, но это достаточно. Пора возвращаться домой. Да, еще вот и бесплатная реклама. Крутим барабаны. И опять это семечко. Ну, так что ж. Берем вот это. Кувалду. И берем вот это. Мачету. Пойду мачетить. Тогда что ж, придется взять топоры. Вот сейчас я топоры возьму. Вот у меня выпал вот это грузик. Сейчас схожу туда. Сейчас открою, что же внутри. Отлично, моторчик дали. Ищем что-то интересное, ищем. Тут, ой, давай медлительно.
Блин, быстро получился. Так. Отлично. А другой ничего. Ну ладно. Угу. Торговец Джон. Ну ладно. Вот. 40, 55 и 5 камней. Да, надо еще послушать, что он требует. Веревка и гвозди. Отлично. Ага. Так, мне надо убить этот токсикоз. Толстяков. Потом вышку. Станок переработки надо. Бункер альфа, бункер бета, вышка и генератор. Генератор мне надо. Еще у меня недоступный генератор. О, как далеко. Нет, подожди, мне должен быть доступно. Нет, мне недоступно. Ну что ж, поехали. Простите, бывает. Токсикоз прибыл. Так. И листья хвост. Куда ты? Я не хочу бегать за тобой. Гоняться. Ой, ёкам, двое. Иди ко мне ты. Токсикоз. Надо было большой кубалды, что ли, побить его. Так. Нет. Ну, вот это я люблю. Так, дубовый. Надо попозже соберу этих. Кто там бежит? А ты? Подожди-ка. Кувалду возьму. Тихо. Оставь себе фонарик. Бешеный волк. Песик. Ну, ничего страшного. Ну, что получил? Так. Маленькие подбельники. Угу. Токсикоз. Это ничего страшного. Так. Бегать за лесами. Гоняться неохота. Ну что ж. Берем. Взять все. Тут лис. А прежде... Эй, куда ты собираешь? Трава меня не нужна. Достали уже. Буду шмалять.
Ну, берем. И берем пилу. О, там лиса. Ох, ты толстяк. Отлично. А, песик. Песик. Отлично. Бегуна согрел. Быстрее открывайся, у меня нет времени. Все. Все, я завершил. Побегают. Бедники убили. В конце. Добегался. Так. Ух ты, токсикоз. Привет. И пока. Когда надо было, не лежали. Бегун. Пока. Мне нужны твои часы. Сейчас. Тут бегунов много. Тут толст... Ох. Вот это меня хедшотить надо. Как отлетел. Сагру. Нет, это не надо. Песика надо. Шкура и мясо надо мне. Так. Лучше дерево соберу. Так. Вроде, наверное, все. Сейчас осмотрю. Я где маленько проверяю навсегда. Классный мужик попался. Под горячие лапы попал. Ладно, буду рубить. Я забыл открыть вот этот ящик. Тут, думаю, как выкинуть. Все мне нужны. Пожертвую вот этому 16 штук. 20, 40, 60, 80. 80 дерева пожертвую. А так все нормально. Хорошо, вот собрал и так далее. Все, я пойду. Путь домой. Пора бежать. Вот торговец. 10 веревок, 15 гвоздей. 5 гвоздей я заберу. И что там открыто? Ох, вообще круто. Все, я буду рубить дерево. Вот
21 дерево собрал. Рубил. Событие. Так. Это опять далековато. Придется идти пешком. Угу. Так что 4 минуты подождем. 4 энергии. Бегу. Бегу. Давай быстрее беги. Ну что ж, погулял. И хватит, уже час гулял. 9 минут не хочется ждать. Всем удачи, всем пока-пока. Ой, 3 часа 21 минут. Ждите новый видос. Иху. Сабли. И так далее. Все. Хорошего лута вам. Этот Фредди и Innovation Survival. Вот так. Все. Всем удачи, всем пока-пока.